него на Майдане стояли радикалы. Это то, что вкладывали ему в уши, ему в голову, его ближайшее окружение. Клюев, компания, Левочкин, все остальные, они ему тогда говорили, что, Виктор Федорович, на Майдане собралась группа людей совершенно немногочисленная, абсолютно немногочисленная, там, ну, до тысячи человек. И это радикалы, которые хотят вас устранить. Он до сих пор не понимает или делает вид, прикидываясь дурачком, что он не понимает, что это был народ Украины, который был против него. Вы знаете, очень многие после Майдана спрашивают, что изменилось. Мы же стояли за европейские ценности. Я напоминаю, что за европейские ценности сугубо только за европейские ценности мы стояли первую неделю с 21 числа до 1, до тех пор, пока не был разгон студенческого Майдана. После того, как случился разгон студенческого Майдана, а просто нагло избиение детей, в прямом физическом смысле этого слова, это был Майдан уже даже, даже не не только не, но даже не за европейские ценности. Это был Майдан за то, чтобы устранить преступную власть, которая позволяет себе избивать детей. Он этого не понял. Это первое. Второе, что я хотела сказать, я надеюсь, что вы не будете давать его цитаты, для того, чтобы его не популяризировать. Он там дальше что-то нес про то, что его кортеж обстреляли, когда он якобы пытался покинуть территорию Украины с тем, чтобы податься в Россию на переговоры. Правда состоит в том, что в ночь с 23 на 24 он действительно пытался покинуть территорию Украины с тем, чтобы добраться на территорию России, провести там переговоры с Путиным, потом вернуться сюда и понять, что ему делать. В силу ряда обстоятельств у него не получилось предпринять это действие. Я уже говорила в этой студии, могу повторить, что сразу после харьковских, переговор... после харьковских событий, когда он ночью внезапно с пятницы на субботу из Киева переместился в Харьков, в Харькове у него... он собрал такой хурал, грубо говоря, своих ближайших единомышленников, которые остались с ним. И, например, Андрею Портнову он дословно говорил следующее – придумай новое название для страны. Когда Андрей Портнов, абсолютно будучи уверенным, что -то шутка, сказал Китай, ряд его коллег поперхнулись и понимали, что ну, что-то не то происходит. Виктор Федорович очень негативно отреагировал, он понял, что над ним издеваются. Он в ту ночь предлагал перенести столицу Украины в Симферополь с перемещением туда Верховного суда. Почему он сейчас об этом не говорит? Он говорит о том, что его кортеж обстреляли, это неправда, это ложь, которую на утро, после того, как он об этом заявил, в субботу утром 20... 3, 20, да, 23 числа февраля месяца 2014 года он утром уже заявил в Харькове, записывая обращение, он сказал о том, что его картеж якобы обстреляли и что в этом кортеже находился тогдашний спикер Верховной Рады Украины Владимир Рыбак. Владимир Рыбак в эту секунду находился на койке в больнице одной из больниц Донецка. Он поперхнулся, тут же попросил к себе камеры и сказал, что меня не было в этом кортеже. Я уже здесь больше полутора суток. Это неправда. То есть сейчас Виктор Федорович Янукович разыгрывает из себя больного, глупого. Может быть, ну я не хочу его, даже не его, а просто... Не совсем, наверное, далекого человека, да, который говорит о том, что ну, я не виноват, так получилось. На самом деле это все не я, это он. И пока он это не поймет, он ничего не, не изменится. Я абсолютно уверена, что он будет притянут к ответственности. Это случится, возможно, знаете, нам сейчас кажется, что он далеко, что он в России, что ничего не может измениться просто в силу географии, в силу там путинского режима. Э, да, действительно, Россия большая, но э, путинский режим не вечен. Рано или поздно, через 10 лет, через 15, 15 через 20, 20, он никуда не денется. Он предстанет перед украинским судом и он будет отвечать за те человеческие жертвы которые произошли на Майдане по его прямой вине, а после Майдана в Крыму а после, Майдана, после Крыма на Донбассе. Я напомню, что э, как бы нам, может быть, не казалось непопулярной, эта, казалось непопулярной эта тема, на Майдане же погибли не только наши э, патриоты и не только герои Небесной Сотни, там погибли ребята из э, внутренних войск, которых просто подставили. Их было там, по-моему, 12 человек, я точно сейчас не помню. Их убийства до сих пор не расследованы. И то, что э, приказ, фактический приказ на штурм Майдана отдавал Виктор Федорович Янукович, это правда. Это, с этим невозможно поспорить. Вопрос в том, через кого это проходило, как это проходило, как это было оформлено. Но то, что утром 20, 22 числа Беркут пошел в наступление по фактическому приказу Януковича, правда. Нельзя с этим спорить. И он должен за это ответить.